Оперируем храп, и как раз часто бывают пациенты задают вопрос, почему при нормальном весе и росте пациенты храпят. Вот здесь как раз форма мягкого неба определяет причину храпа. Здесь язычок является, вот здесь если ближе, язычок является частью небной занавески. То есть он, если опускается, то вместе с небной занавеской. Если поднимается, в данном случае он не поднимается, то или поднимается, но тоже частью мягкого неба. Поэтому в данном случае был запрос на расширяющую переднюю фарингопластику, но она проводится в том случае, если есть, скажем так, сформированный язычок, то есть, ну, по крайней мере, форма. А здесь язычок и небо – это одно мягкое небо. Поэтому удалим миндалины. В любом случае при таких операциях удаляются миндалины, подтягиваются мышцы, но мы сделаем классическую углоповатую фарингопластику.